Вы на канале «Практический арбитраж». Сегодня мы с вами сделаем залив под Турцией под ключ. Почему под Турцией? Вашей любимой, моей любимой, не знаю, нашей команды. Потому что с ноября по февраль месяц, даже я бы сказал, наверное, по март, самое золотое время по конверту в этом гео. Мы сейчас делаем колоссальные космические объемы. Я вам покажу немножечко статку, да, из одного из сервисов, как у нас сейчас вебы разогнались. В целом, в общем, мы переходим чисто на слотовые подходы и даем максимально жирные качества. Плюс появляются интересные новые афера. Ну, в общем, здесь это видео будет полезно и для новичков, и для действующих мастеров. И в целом, в общем, мы с вами соберем такой сетапчик, скажем, под ноль, с нуля, и полностью его заинтерпретируем на реальном проливе. Ну и дальше мы в следующих роликах эту компанию поведем. Что мы будем делать в этом ролике, друзья? Мы с вами расскажу, какой сетапчик корректный, как правильно взять, на что обратить внимание при заполнении и настройки фанки, какие в целом, да, результаты сейчас идут по ряду Турции. Вот там раз кабинет, вчера мы там много что стопнули, потому что конверт вновь проседал, и такая история бывает, но ваша задача, главное, своевременно всю эту историю останавливать, да, то есть ряд кабов, да, здесь у нас, собственно, результат такой текущий, давайте обновим, здесь 17 FTD-шек по 27, ну, в общем, в целом роя держатся нормально, даже при базовой ставке 60, мы в партнерке даем многим вебам ставку уже и выше на старте, гораздо выше, 65-70 вы можете получить у нас по Турции, поэтому приходите, это чисто старт, плюс мы можем эту историю разгонять, да, и давать более интересный результат. Ну, короче, эти кабинеты целая куча, показывать я не буду, я подготовил кап, который, кстати, тоже вот сегодня закрылся в таких показателях, да, там тестовые компании были, по мультигео, все проливается, мы как раз с вами такую воронку и соберем, ну, а как вести, анализировать и так далее, в целом, в общем, вы можете прийти ко мне на менторство, и мы с вами более развернуто все эти истории проговорим и разберем. Давайте начнем с самого начала. Что нам в целом с вами необходимо? Нам необходим с вами Antic Vision, да, в целом, в общем, по Antic Vision, друзья, ссылка есть в описании. Сегодня, кстати, именно сегодня и по завтрашний день есть у них специальные акции. Для всех пользователей Vision сегодня действуют специальные условия, как вы видите, да, по промокоду Special 1.1 вы получаете 30%, друзья, скидку на продление любого тарифа. Поэтому ссылка в описании, переходите. Также всегда действует наш промокод Lead Generals, по которому также вы получаете очень вкусные условия. Но вот этим я бы рекомендовал бы воспользоваться. Давайте будем переходить далее. Есть у нас Antic Vision. Следующим вашим действием нужно приобрести 2 соца с одним бизнес-менеджером. Мы такой вкратце сетап разберем. Именно на менторстве мы все это по блокам разбираем. Но здесь я вскользь вам обязательно проговорю. Вы сможете, в принципе, эту информацию повторить и посмотреть, что у вас будет на выходе. То есть, как минимум, с данного ролика вы сможете от А до Я, с нуля под ключ, сделать запуск на мультигео под Турцию. Мы даже предложим нашей партнерке, если вы зарегаетесь, да, leadgenerals.com, ссылка также есть в описании, зарегаться, собственно, перейти, вам опробуют кабинет, и мы поделимся с вами креативами, поделимся приложениями. Но, если вы новичок, команда, у которой есть просадки по роям, есть непонимание, как сейчас масштабироваться, вы владелец продукта, кто у нас еще есть клиентов, вы с другой вертикали, вы можете прийти еще раз, то есть также ко мне, ссылка в описании, залетайте и будем вместе доходить до результата. Приобрели с вами 2 соца, да, следующим нашим шагом необходимо, соответственно, завести их под какую-то проксю, да, здесь по-хорошему я бы взял, наверное, вот Proxys IO сервис, да, ссылка будет тоже в описании, вы спрашиваете, какие прокси, мы на самом деле перебрали целую кучу, достаточно много различных сервисов, вот на текущий день я бы порекомендовал именно их, здесь вы можете различные прокси выбрать вообще, от персональных проксей, индивидуальных, там, шейред, расшаренных, премиальных, в общем, ценник везде разный, на самом деле мы используем индивидуальные прокси, их хватает за глаза, по разной стране вы можете выбрать абсолютное гео, то есть проблем здесь таких нет, на какой период, по городу даже, по оператору, ну, короче, ну, SOX 5 берите, единственная моя рекомендация. В целом, в общем, ссылка также есть в описании, друзья, на их сервис, поэтому залетайте, используйте, и это будет довольно эффективно, да, по крайней мере, ребята, если что, вдруг дают замену, хотя у нас ни разу не было таких историй. В целом, в общем, скорость прокси весьма стабильная. Промик наш Lead Generals также даст там какие-то фичи, использования и так далее, ну, короче. Касаемо самих аккаунтов, да, как я сказал, мы взяли, типа, свизуализировали с вами, что взяли 2 соца, да, наша следующая задача с вами, где эти, да, соцы взять? Все так же в нашем шопе, наш шоп, друзья, тоже ссылка в описании. У нас такая некая уже экосистема становится, мы сейчас плюс еще выкатим крутейшую CRM-ку, посттрек, да, давайте я немножечко ее подпалю, на докладах я про нее, в принципе, тоже говорил, мы там много чего дописываем к ней. Скоро у нас будет официальное тоже Facebook приложение от этой системы, и мы сможем вообще там делать чудеса. Ну и сейчас она уже делает достаточно чудес. Не хочу пока о ней, мы обязательно сделаем отдельный разбор с нашим отделом разработки, да, покажем там все определенные фичи. Ну, короче, сейчас она уже функционирует, есть ряд бета-тест клиентов, назовем, которые с нами там тестируют, ее используют. Пока продукт весьма стабильно развивается и много там интересного функционала мы дополняем. Я зашел в свой аккаунт в наш ИПП. Суть какая?
Наша задача с вами взять афера под мультигео, да. Я уж не буду брать, какие там афера я беру под Германию. То есть Турцию мы льем на, понятно, саму Турцию, Германию, Великобританию, Францию. Для чего эта фича? Помимо того, что это дает дополнительный конверт, то есть юзеры нам депают, также турки депают в других странах локально по тем аферам. Помимо всего этого, это еще и удешевляет в разы метрики на выходе. Поэтому я рекомендую обязательно этим пользоваться, друзья. Какие афера мы возьмем? Все по классике. Наши любимые турецкие афера. Мы завели тут еще ряд для ФБ, пока не для ресейла. Еще интересных аферов, с которыми можно поработать. Но по классике я рекомендую взять сегодня там наши любимые афера, которые я помечу таким образом, да, раз. И, собственно, можно два. И даже третий взять. Еще бы также я рекомендовал, наверное, OneKing потестить, да. Ну и вот пари. По ряду наших аферов есть очень интересные условия. Ставки идут даже выше вот здесь, чем у меня проставлены. Для меня, собственно, в личном кабинете, да. В общем, заходите в нашу ПП и юзайте. Что-то мы не даем на ресейл, что-то даем. Собственно, есть что-то для нашего байинга. Вот, допустим, OneKing я бы тоже рекомендовал поюзать. Окей, берем линку, идем в трекер. Давайте по порядку. Первым штрихом, друзья, вам необходимо настроить постбеки в вашем трекере. Вскользь так пробежимся. В шаблонах вы должны найти ту партнерскую сеть, с которой планируете, да, запускаться. То есть в данном случае в Кейтара у нас наш шаблон также присутствует. Выбираете LeadGenerals.com, создаете, создавать не буду, там уже, понятно, наша партнерка в любом случае в нашем трекере есть, друзья. Заводите ее. Таким образом, вам необходимо постбек URL проставить в раздел инструменты, да. Сейчас я перейду. То есть в разделе инструменты вам необходимо проставить два глобальных постбека. Один на регистрацию, другой на депозит, чтобы у вас вся информация с нашей ПП, с движка, да, с Kaleo переходила в трекер. То есть таким образом вы настраиваете интеграцию. После того, как вы источник в своем трекере создали, если у вас его нету, можете в чат с нашими менеджерами скинуть данный постбэк URL, сказать, у нас все настроено, проставьте, пожалуйста, нам глобальные инструменты. Наши саппорты это сделают, если вдруг у вас самих там, ну, какая-то, скажем так, некое недопонимание, как это сделать, даже объяснят, подскажут и так далее. То есть это всегда приветствуется. Более того, если у кого-то трекера нет, мы часто выдаем трекер, там, создаем трекинговую компанию, да, чтобы вы могли работать через трекер, чтобы у вас все корректно, трафик проходил. Поэтому в целом, в общем, мы предоставляем полный инструментарий, о котором мы постоянно говорили, давненько я там об этом видео не упоминал, поэтому я еще раз проговорю, что мы на самом деле вебом даем на самом деле и прилки, и трекер, и креативы, и подходы, но от вас должны быть скиллы и умения. Если, еще раз повторюсь, у вас нету понимания, вы хотите научиться проливать в плюс, как я там показал ряд кабинетов, в других роликах, кто еще не смотрел, кто только попал на это видео, обязательно посмотрите другие проливы, посмотрите процессы масштабирования, посмотрите, на какие суммы мы выкручиваем бюджета, посмотрите, какие количество депозитов мы делаем. Да в целом даже там на главной странице вы сами все видели, сейчас я там подпалил, да, статку, количество FTD. В общем, суть в том, что ваша задача просто там, в таком случае прийти на менторство, да, приходите к нам, личная работа, друзья, немножко расскажу, как она проходит, потому что многие пишут, спрашивают, чтобы сразу уже было понимание. Вся работа происходит на практике, вся работа происходит в онлайн формате, непосредственно со мной, с моей командой, с пошаркой экрана, в зуме, и мы все это реализуем именно на практике. Достаточно много, подробно все рассказываем, клиенты максимально довольны, кто учится, кто хочет это применять, тот это применяет, естественно, от вас должна быть отдача. Вы должны быть, еще раз повторюсь, максимально вовлеченные. И это очень-очень важно. Окей, следующим шагом мы переходим с вами в раздел офферы. В разделе офферы, собственно, мы с вами заводим оффера. Да? Я вчера заводил уже, что-то беттинг он подписался только. Ну, вы поняли, какой оффер, в общем. Да, я делал воронку под Gate of Olympus. Мы ее с вами также давайте и запустим. И, соответственно, да, пари Бахис, тоже Gate of Olympus. Собственно, два слота я завел. Таким образом, то есть при создании оффера вы называете нейминг название, указываете под себя группу, выбираете партнерскую сеть и вставляете URL линку, да, на сам оффер. URL линка берется непосредственно в оффере, как вы помните. Давайте я вам еще раз это продемонстрирую, чтобы было полное full понимание. Ну, допустим, на текущем оффере, чтобы далеко не ходить. То есть вот есть ряд лендов, которые можно заюзать, да, ну и, соответственно, на выходе можно неплохо профитнуть. Я думаю, я в сплит даже еще данный оффер возьму, добавлю обязательно и затестирую. Посмотрим, что за ленд у ребят тут изображен. Если меня, конечно, пустит сейчас без VPN. Пустит. Все прекрасно, на самом деле. Класс. Только что-то ленд не крутится почему-то. А, вот крутится, все прекрасно. Хороший ленд. Я думаю, стоит его, да, заюзать. Класс. Давайте мы его тоже добавим тогда. Мы его тоже добавим в трекер. И, собственно, как раз на примере сделаем. Gates, секрет. Группу тоже будет Майк YouTube. Точнее, YouTube Майк, партнерская сеть или Generals 14 там должна быть. Где-то она
Сейчас я секундочку, вот она, друзья, найду. Заводил только что для вас. Все проставил, создал. Все прекрасно. Отлично. Эта история у нас с вами заведена. Следующим шагом перед проливом необходимо завести источник. Источником является ваше PWA-приложение, с которым вы планируете работать. То есть вы можете выбрать, соответственно, там PWA Partners, PWA Group, что мы там еще используем, Dieps, Agency, в общем, все эти сервисы максимально, скажем так, проверены нами, на них нормальный конверт, поэтому с ними можно работать. Я сегодня буду запускаться на PWA Partners как одна из альтернатив, посмотрю, как оно будет себя на выходе показывать. Следующий раздел источники, перейдем туда. В разделе источники, друзья, такая же история, на самом деле, как и с партнерскими сетями. То есть здесь мы с вами выбираем источник, да, с которым планируем работать. DevilSpot, TD, да, PWA Group, PWA Market, PWA Pro, PWA Bot, в общем, куча различных сервисов. Там Deep Link есть, Agency, DApps, которые, да, собственно, все здесь присутствует. Любой сервис берите, тестируйте, проливайте и так далее. Выбрали, допустим, на примере PWA Group. Партнерса здесь нету, вам необходимо его будет ручками завести. STS Postback подставился, с помощью него, с нашего трекера, этот Postback присвоится вашей компании в КТ, будет уходить вся информация непосредственно в трекер, да, после чего можно корректно, максимально запускаться. Окей, источник мы создали, я его плодить не буду, и следующим шагом мы переходим в создание компании. MyKTR Olymp. О, 10-11, да, вот она, вчерашняя компания, вчера там упало какое-то количество, я ее стопнул, потому что хотел с вами повести, смысла не было, что-то вчера туда в нее упал, давайте даже посмотрим, по-моему, даже какой-то депчик был по ванкингу, что ли, сейчас мы чекнем, догрузит нам КТ всю эту историю. Да, 4 реги, 1 деп. Причем по кингу вообще один сразу, да, депчик залетел, и даже походу от юзер по трафик-бэку перешел. Ну, в общем, CBO-шная компания была 1.3.5 с определенного цвета, в общем, не будем тут дальше разгребать. В целом, в общем, по 2 реги упало с андроида, все с андроида. Ладно, это я так посмотрел. Мы будем запускаться с вами на эту же компанию, то есть вот она создана. Что здесь мы делаем? Указываем источник, да, давайте new запуск напишем вот так вот. Указываем нейминг компании, дату ее создания, домен выбираем, соответственно, который у вас в трекере привязан. Да, кстати, маленький такой антикейс, расскажу, наш домен kayleegenerals.com в Турции забанен из-за объема трафика. Пришлось нам привязать новый домен, сменить. Всегда чекайте, если у вас идет какая-то просадка по домену, проверяйте. Мы сейчас сделаем чекер, выкатим, возможно, его в паблик, уже наши технари этим занимаются. В целом, в общем, такие ситуации возможны, такое происходит, и за этим нужно обязательно следить, иначе ваш трафик будет уходить в молоко. Это является одной из важных составляющих, всегда чекайте домены. То есть домены могут баниться не только PWA-шные, да, не только домены зеркал продуктов, как в Турции это развито, но в том числе и ваша трекинговая линка. Вот как раз таки наш трекинговый домен kayleegenerals.com был забанен на территории Турции местными провайдерами. Ну, видимо, из объема трафика, в действительности мы там очень много даем объема. Окей, идентификатор автоматически генерируемое значение, группу вы также создаете под себя, и источник, как видите, у меня выбран PWA Partners, который был создан. Ротацию потоков по весу всегда рекомендую делать так, для того, чтобы вы могли по разному процентам соотношений направлять трафик в рамках теста. Не только между глобальными потоками, но и между лендами внутри этих потоков. Это весьма важно. Потоки мы привязываем всегда к потокам, да, лендингам и офферам. Собственно, суть какая? Это сделано для того, чтобы юзер, который уже ранее коснулся определенного оффера, он также попадал, переходил и именно на него редиректился, да, то есть его не кидал на новый какой-то оффер. Окей, идем далее. Больше здесь по настройкам ничего такого на самом деле не требуется. Наша следующая задача завести потоки. В потоках у нас заведены, да, ряд офферов. Я, наверное, здесь вот тестану все-таки один из свежих, свежих офферов. Почему-то у меня куда-то улетело в другую сторону. Вот так я сделаю. И добавлю оффер, который как раз-таки я завел. И на него оставлю здесь 100%. По Турции посмотрим, как он пойдет. Применить. Здесь все как-то в целом окей. Да, Германию я сливаю, собственно, на оффер НВ Казино, Францию на Бонраш и Великобританию на Фортуниус. Здесь в целом, в общем, это сделано еще не только даже для какого-то дополнительного конверта, а чисто для, скажем так, некого лайфхака по стартовым метрикам. Рекомендую сейчас так делать. По фильтрам мы ставим в каждом потоке фильтр той страны, да, который мы и используем с вами. Вот это максимально правильно, максимально техничная настройка. Окей, таким образом мы эту историю всю создаем, она у нас готова. Теперь следующим шагом нам необходимо все это интегрировать в PWA-приложение. Но прежде чем, наша любимая с вами история, да, это создание пикселя. Давайте перейдем, создадим пикселек. Здесь ролик как бы идет у нас для всех, плюс давайте немножечко пройдемся по тому, как связочку можно было бы загенерить, да. Собственно, у нас здесь как бы есть ряд БМов, да, у меня один из админских соций в нашей, да, организации. Здесь мы, собственно, с вами должны зайти в какой-нибудь БМчик. Что-то я не вижу, что они иконки грузят почему-то. Малика, да. Перейдем внутрь БМа.
И наша цель, еще раз напомню, настроить пиксель, да. Сейчас мы перейдем внутрь BM в настроечки. И как происходит настройка. Плюс мы с вами еще давайте затронем фаночку. 2 фан. Сейчас у нас генерится новый код. Все по классике, ничего не боимся. Чеков в Фейсбуке много. Кто еще Фейсбук не тронул, кто хочет его изучить, напомню, у нас есть менторство, друзья. Ссылка в личном описании. На ноябрь еще есть ряд мест. Если вы скрипты из других вертикалей, есть собственный оборот, хотите сделать команду, хотите открыть отдел, да, по геймплею именно с ФБ, приходите, друзья. Мы на конференции были, получили колоссальный фидбэк от ряда клиентов, да, надо такие будет вставочки обязательно вставить. Я думаю, даже мы в этот ролик что-нибудь такое интегрируем, поставим. Ну, в общем, есть у нас, кстати, нарезки CPA Live. Я думаю, вот в этом моменте мы как раз и интегрируем. А для сборки сетапов, вскользь давайте пробежимся. Здесь в разделе «Люди» мы приглашаем с вами резервных таких же админов в соци, да. Напомню, что мы изначально с вами приобрели, допустим, визуализируем в нашем шопе 2 соца, 2 РК. Рекомендую брать минусовой и плюсовой по таймзоне, да. Таймзоны очень максимально важны. Дальше, собственно, берем, привязываем через пригласить людей сюда резервного админа. Дальше привязываем с вами рекламные аккаунты, добавляем и... Ну что, он над нами издевается, что ли? Да, класс. Новую нужную факторку генерить каждый раз. И нам нужно еще с вами добавить фан-пейдж. Сейчас мы фан-пейдж тоже с вами затронем, как одну из примеров. Я сейчас тоже открою. Там уже показывал в одном из видео. У нас есть Саша, вообще топ-клиент просто, на самом деле, сделал жирнейшую фанку. Я уж не буду палить нашу там с какой-то, с креативами. Ну, короче. РКшки берем спендовые. Сейчас мы пока временно сидим на агентах. Все знаете, там за платежки ломан ситуацию. В целом, в общем, она у нас как бы там сейчас развяжется. И в долгосроке можно с этим будет работать. По разделу страницы, да, здесь добавляем фанки. Фанки берем просто PZRD-шные и с ними максимально корректно работаем. Ну и настраиваем пиксель. Давайте сначала настроим пиксель, дальше я покажу по фан-пейджу, какие нюансы стоит и рекомендую делать. Добавляем здесь, собственно, новый пиксель, да, по названию мы указываем, собственно, TR, да, пускай у нас будет 11.10, Gates of Olympus, Mike, да, создаем пикселек. Дальше наша задача его, собственно, настроить. Это уже шаблонное действие, которое, друзья, вы, вот кто тем более постоянные подписчики, должны его просто наизусть знать, да, на самом деле оно так всегда и есть, но бывает, приходит даже, говорю, на менторство клиента, я говорю, ну, вы наверняка смотрели же ролик, вы же говорили, вы знаете, как настраивать пиксель? Нет, а как? Ну, то есть, здесь есть ряд нюансов, как его использовать, я на этом сейчас уж не буду заострять внимание, но в целом, в общем, как бы здесь очень важно, друзья, очень важно его правильно использовать, правильно проливать, использовать в долгосроке, даже если вы работаете с агентами, в целом, в общем, всегда вы должны его в долгосроке проливать. Выбираем показать дополнительные настройки, настройки вручную, переходим далее, и здесь Conversion API, Pixel Meta рекомендовано. Далее. Следующим шагом начать настройку с API, да. Здесь нам что необходимо? Нажать продолжить, выбрать покупка, завершенная регистрация, и следующим шагом, собственно, да, проставить ID события и проставить параметр информации о клиенте, причем для каждого из событий. Сейчас мы прокликаем. Так, это есть. Плюс страны, электронный адрес, куки, фамилия, ID подписки не хэшировать, это все есть. Переходим в покупки. Здесь у нас ID события, город, внешний ID, имя, ну то есть все галочки проставляем, все параметры обязательно не забываем. Бывает, многие проскакивают, торопятся и для второго события эту историю на самом деле не проставляют. Да что ж ты, оп, оп, оп. Оп. Нажимаем продолжить. И следующим шагом, да, следующим шагом, сейчас, секунду. Нажимаем также продолжить, еще раз продолжить. И у нас с вами генерится токен. Сейчас мы его сгенерируем. По сути, у нас есть с вами ID-шка, есть токен. Следующим моментом будем все это дело интегрировать. Нажимаем сгенерировать маркер доступа, еще раз генерить маркер доступа, и у нас с вами есть токен. С помощью токена, друзья, передаются постбэки, чтобы вы понимали вообще, для чего он нужен. И многие ошибочно пиксель, скажем так, используют как балласт, что имеется в виду. То есть вставляют ID-шку, то есть получают, даже правильно сказать, от агентов ID-шку и токен. И в целом, в общем, пиксель не используют по прямому назначению, что не является всегда правильным. То есть ваша задача, друзья, на дистанции правильно пиксель еще и использовать. Что имеется в виду под правильным использованием? Вот то, что мы с вами сделали по настройке раз, ну и строго лить, давайте минимум дефолтно вам поделюсь, скажу, на одно гео. Это вот в чатах там пишут, что это все ерунда, не работает, да потому что пиксель все неправильно проливают и некорректно используют. В этом и есть, наверное, глобальная ошибка. Здесь, значит, есть токен у нас с вами, друзья, сейчас он появится, наш пиксель. Есть ID-шка вот этого 2.2.5 или 2.5.2, не вижу. Чтобы пиксель пошарить, раздел связанные объекты, подключить объекты, другие объекты компании, ну и таким образом мы выбираем тот РК, на который хотим пошарить.
Если вы работаете через агентство, я рекомендую через партнерство БМов, друзья, предоставлять другим вашим БМ элементы. На выходе вы сможете в одном БМе аккумулировать пиксели, в другом БМе аккумулировать фанки и с ними на дистанции работать. Это окей. Переходим к фан-пейджу. Итак, касаемо фан-пейджа, друзья, давайте чуть меньше масштаб сделаем. Здесь, что он не хочет? Да. Давайте еще раз так вот. Оп. Касаемо фан-пейджа, делайте хорошую шапку профиля, контентную, наполняемую, да, это раз. Аватарочку не забывайте, и чтобы ваша фанка серчилась, как я и в докладах разговариваю, ставьте страну, точку, да, на карте, мобильный номер с кодом страны и, собственно, шорт URL линку везде. Также оформляйте посты обязательно, ну и есть еще ряд фич, да, которыми тоже нужно работать, о которых я рассказывал в своих докладах и в других видео. Фанку берите по ЗРДшно, чтобы в долгосроке у вас не было никаких проблем. Это весьма правильные рабочие функции, с этим нужно в долгосроке, еще раз повторюсь, работать. Окей, это что касаемо фан-пейджа. После чего нам нужно с вами настраивать приложение. Кабинет текущий мы будем с вами запускать, да. Идем в PVA Partners. Итак, друзья, здесь у нас какая с вами история. Тут нам необходимо с вами сначала в разделе PVA завести шаблон, да, то есть его оформить. Ну, давайте здесь немножечко пробежимся. Вчера я оформлял как раз для первого видео, да, допустим, там, чили, да, прилка под чили, под перчики, прекраснейший слот на Турции и в других гео, на самом деле максимально популярен, и с ним на дистанции также стоит работать. Тут у нас указывается техническое название приложения, выбираются пуши, кстати, по пушам в следующем ролике обязательно мы теперь точно с вами делаем разбор, то есть следующий ролик, вторая часть данного продолжения, да, залива такого под ключ, будет пуш-рассылка, разбор, как пуши настраивать, будет ровно также еще с вами вариация по работе с аналитикой, да, как это все компании вести, анализировать и так далее. Ну и плюс сегодня мы с вами под Андромеду разберем те фичи, которые в действительности максимально дают хороший результат. В общем, здесь оформили техничку, подгрузили дизайн и далее переходим к описанию. По описанию здесь можно юзать еще Preland, пока другого тематичного Preland под эту воронку здесь, к сожалению, нету. Язык интерфейса выбираем турецкий, название прилки под слот, разработчик BGaming это провайдер данного слота, друзья. Опять же, никакая там, опять же, то есть не секретная информация, в любом поисковике вы можете это загуглить и использовать. На выходе это будет максимально релевантно и трасто выглядеть. Рейтинг, количество отзывов, количество скачиваний ставьте везде реальные значения, не перегибайте, как говорится, палку, иначе у вас в моменте просто будет не столь все это трастово выглядеть и немножечко по-глупому. Описание через GPT-шку генерируйте, друзья, указывайте фичи там различные про интерфейс, про платежные методы и так далее, что и во всех видео в целом говорю. Делайте максимально трастово, не делайте описание какое-то короткое, не релевантное, не, скажем так, опять же, не интересное юзеру. Плюс мы делаем всякие фичи под Рамадан, заточенные под раздел «Что нового?». На выходе это максимально жирная история, с которой можно тоже поработать. Окей, в комментариях ровно такая же история, 5 позитивных комментариев, 2 негативных. То есть идет коммент, что ты... Позитивный, негативный, не хочет скроллить, потом опять позитивный, негативный, ну и так далее, дальше позитивные комменты. В общем, всегда играйтесь в воронки различными комментариями, кто со схемного трафика, вам это больше понятно, кто там образно не касался таких фич, да, скриптов так называемых, через GPT-шку погенерируйте, ну, в общем, по оформлению прилки сначала делаем шаблон, да, в разделе PVA. Следующим шагом, да, в разделе пиксель, добавляете пиксель, нейминг пикселя технически указываете, здесь вставляете ID-шку, как вы помните ID-шку, да, мы с вами сгенерили, где у нас там? Ну, поняли, в общем, можно из адресной строки взять. Вот 252 это ID-шка пикселя. Токен. Всю эту историю забираем. ID-шка, токен вставляем, нажимаем создать. Пиксель у вас добавляется в целом в кабинет. После чего можно его, собственно, использовать. Пуши пока сегодня не затрагиваем. Далее идем с вами в раздел ссылки. В разделе ссылки мы настраиваем нашу прилку. Ну, допустим, вот вчера я там запускал Gate of Olympus. Подался, нет, точнее, вот она первая была. Регую домен. По домену можете просерчить, друзья, криосы. Кстати, вот сейчас мы к этому моменту следующему перейдем, потому что у нас с вами такой ликбез залива под ключ, да, рассказываем, как все это сделать. Выбирайте шаблон прилки, как вы назвали его технического в разделе PVA. Выбирайте шаблон. Далее необходимо включить изначальный клаку. Почему клаку я выключил после? Потому что у нас чуть шел пролив и идет, да, по
мультигео, да, привязывать к одному гео типа Турции нерелевантно, у нас юзеры тогда не будут попадать на наши основные, с вами, вы поняли, да, наши основные с вами потоки, да, то есть по другим гео, это очень важно сделать. Но если давайте по правильному, как изначально сделать, то есть сделаем, включить клаку, здесь Android iOS, Турция, гео Турция, и здесь white генерится, в отличие от Pavagroup, через Play Market, то есть заходите в Play Market, Play Google.com. Дальше, соответственно, там, допустим, чтобы у нас все соответствовало, было релевантно, Gates of Olympus, да. И выбираете любую белую прилку, главное, до миллиона пойдет. До миллиона скачиваний. По-моему, я на основании ее и генерил. Собственно, переходите внутрь, вставляете, да, линку и генерируете. Все. После чего у вас вся эта история сгенерирована. Следующим шагом в разделе «Потоки» вставляете трекинговую линку от компании КТ, да, которая у нас трекинговая шла, вы помните, давайте я вам покажу, чтобы все было под ключ многим понятнее, да, трекинговую ссылку скопировали, перешли, вставили ее сюда, добавили 8 сабов еще, мы, потому что юзаем в линке всегда около 8 сабов на выходе, это весьма, опять же, рабочая модель. Ну и дальше пиксель, можете поставить статичный, убрать этот параметр, тот пиксель, который вы завели, да, включить, точнее, этот параметр, и тогда в UTM-метке, как сказать, в UTM-метке параметр пикселя можете не использовать. Почему его можно не использовать? Чтобы вас не серчили непосредственно в спае, друзья. И вот таким образом у нас вороночка готова, да. Но теперь прилка есть, и даже можно на шаг назад. Прилки, допустим, у нас визуала не было. Как найти вороночку на том или ином гео? Давайте пойдем теперь в тайвер. Короткий тоже ликбез. Это спай-сервис, кто еще не знает, кто хочет его заюзать, затестить. Ссылка, друзья, в описании. Промокод, опять же, наш Lead Generals, который дает тоже жирнейшую скидку на приобретение первого тарифа. Здесь, значит, у нас, собственно, выбирается гео. Все по классике, да, как в любом спае. Единственное, просто алгоритмика какая, да. То есть выбрали гео и можем по UTM-меткам пробежаться, посерчить. Пускай у нас та же самая Турция будет. По классике это ФБП равно и ряд других UTM-меток, которые влияют. Можно, причем, вот такие даже дипфейки посмотреть, попроливать. Тоже в целом, в общем, симпатичная история, да. Можно, собственно, главная наша там задача, точнее, проверить. Кстати, вот вижу нашу UGC-шку на краши, да, вижу наши стримы некоторые выскакивают. Ну, в общем, следующим вашим шагом проверить фангу, чтобы данное объявление было в активе хотя бы более 5 дней. Ну, как видите, мы здесь не попали. Давайте проверим вот текущую, допустим, UGC-шку, сколько она в активе. Кстати, обращу ваше внимание, что у многих фан-пейджи не оформлены. Видите, что мы с вами сегодня и говорили. Но креатив здесь в активе, да, более уже, получается, скажем так, около 3 дней. В целом, в общем, с 9 ноября крутится. Давайте так, чтобы нам здесь не тратить особо времени, затронем следующий момент. То есть ваша задача найти объявления, которые будут в активе более 5 дней эталонно. После того, как вы нашли, ваша задача пробить домен, то есть посмотреть КЛО, посмотреть, что там есть в активе, то есть сейчас посмотрим с клака, ребята, ну понятно, это линки групп, красавцы, ребята проливают, линки групп в целом, в общем, тоже история хорошая, с выключенной клакой, ну короче, ладно, здесь мы тогда всю эту историю пропустим, может увидим, на кого они хотя бы льют, куда нас сейчас отправят, да, Ролл Дорадо, какой-то оффер, кстати, на Турцию, даже его мы, честно, не тестили. Может быть, меня из VPN, кстати, перекинуло на мультигео тоже. Красавцы, ладно, это все, ладно, идем дальше. Мы после того, как с вами нашли, в общем, ленд, наша задача пробить КЛО, да. Ну, допустим, есть какой-то домен, давайте сейчас я покажу нашего бота. Ну и на примере давайте, чтобы мне сейчас время не тратить, там какого-нибудь домена, который уже показывал, там, не знаю, под Sweet Bonanza, вот мы брали даже воронку, собственно, хорошие там были креативы, кто захочет домен, можете этот чекнуть, там есть прекраснейшие проливы. Собственно, есть вот у нас пробитый, да, домен, то есть мы вставили ссылочку, указали гео, аббревиатуру, с которой нужно запускаться, ставили домен, подтянулся у нас с вами картинка, да, визуал нашего ленда и выкачалось все это дело в архиве. Фактически у нас с вами есть распакованный дальше, куда он делся, распакованная папка, да, в которой содержатся все файлы. В общем, антиклоботом вы можете вытащить, ребята, любой подход, любую связку. Вот запомните, ссылки также на всех ботов у нас в описании. У нас есть уникализатор, у нас есть пробив клаки. В общем, все-все-все у нас на самом деле присутствует. От вас просто правильная последовательность умений использования данных инструментов. На самом деле, как я постоянно говорю там и на менторстве, и в своих докладах, и на планерках, здесь в целом общем ваша задача быть максимально разносторонними, что имеется в виду не столь много инструментов, еще раз повторюсь, но их нужно своевременно
своевременно и правильно применять. Иначе, если начинается какой-то шторм, Facebook меняется, как говорится, с ног на голову, вам нужно просто перебирать инструменты, и на выходе будет результат. Если вы будете закрытую дверь стучать, то и будет классический результат. Окей, давайте продолжим. После того, да, как мы с вами нашли Creo, выкачали оформление прилки, оформили наш лендос, мы переходим непосредственно к запускам. Что имеется в виду? Давайте мы с вами запустимся. Наш есть кабинет, который я там подготовил минусовой. Как раз вы сейчас увидите, кстати, как быстро проходит модерация, потому что вчера он там вообще моментально быстро залетел. Здесь, кстати, есть уже ряд компаний запланированных и на Олимп, и на Санту, CBO-шные. Только сама суть какая? Вот теперь давайте про сам запуск, методологию. Креативы у меня подготовлены. Кто захочет потом по домену засерчит, мы с вами еще посмотрим результаты. Напишем здесь CBO, CBO 1110, YouTube, Майк, собака Эндрю, Generals, Олимп будет у нас, вороночка. Окей, бюджет компании. Я бы ставил на самом деле 2 CPA ставки на старте. Дальше, соответственно, мы переходим к ацетам и выбираем, нумеруем, да, ацеты. Мы будем с вами запускаться 1.3N. В рамках CBO-шки для Андромеды сейчас корректно давать 3 выборки ацетов. Это все по классике, друзья. Просто впитывайте эту рекомендацию, тестируйте, пробуйте. Либо можно делать 3.1N, как мы раньше говорили. N — это у нас с вами количество креативов. Но самое основное здесь такой лайфхак, назовем его. Чем больше сейчас у вас различных вариаций креативов, именно различных вариаций, да, под одну воронку, тем лучше на выходе у вас будет зацеп. Забираем. Сейчас я минуту посмотрю здесь. Пиксель какой? Да, пиксель 837, двигаемся. То есть выбираем наш пиксель. Далее выбираем событие конверсии. Сейчас у нас подтянется, да? Покупка. Здесь один важный нюанс. Ну что он нас затупил? Не грузит событие конверсии, давай. Сделай нам подставу при видео, как говорится, очередную. В общем, задача какая? Давайте обновим страничку. Не нравится, что он так тупит. Может быть, конечно, прокси. IO, да, кстати. Да нет, может быть, здесь у нас подвисает сейчас сама ADS-ка, не пойму просто. Или сам, не знаю, сам ФБ. В общем, событие конверсии пока проговорю, такой некий лайфхак, да. Я уже в одном из видео говорил, услышала об этом единица. Вот сейчас до недавнего времени была такая фича, что ряд там у нас и вебов партнерки, и вебов внутренних запускались за лиды. Есть такой лайфхак, молодцы, кто воспользовался им, собственно, был лютейший конверт, да. Что имеется в виду? Можно было прям довольно жирно заливать, делать прекраснейшие результаты, и фича была лишь только в том, что... Что у нас с ФБ с вами случилось, друзья? Можно было сделать лишь только то, что у нас фактически с вами была ситуация следующая, и ФБ отрабатывал с ног на голову. И сейчас как раз-таки стабилизация пришла, со вчерашнего дня начался конверт максимально стабильный, и на выходе ФБ стал вновь корректно отрабатывать. Вот мне кажется, сейчас они что-то с АДС в данную секунду крутят. Ну, давайте подождем, сейчас он прогрузится, и мы продолжим. Да, друзья, причем корректно, максимально прогружается у нас тут с вами и фанка, и сам ФБ. Давайте фанку обновим. Все, да, максимально быстро грузится. Именно история с АДС-кой, да. Давайте попробуем здесь перейти в АДС. Да, друзья, именно проблема с ADS Manager. Вот вам классика Facebook, к которой нужно привыкнуть, но здесь только всем, как говорится, терпение и крепких нервов. Ну, давайте подождем, сейчас, может быть, он прогрузит, как говорится, и нам остается загрузить креативы и проделать именно структуру создания самой компании. Давайте посмотрим, может быть, другие... Да, судя по всему... Нет, кстати, здесь вроде бы у нас стало с вами все грузить. Или же нет. Зря перехвалили. Да, ни один DS-кабинет не грузится у нас, друзья. Сейчас мы в моменте уточним у команды и вернемся. Делаем запуск. Сейчас я еще раз обновлю страничку, где у нас там с вами кабинет наш был открыт. По-моему, вот здесь, если я не ошибаюсь. Нет. Вот, скорее всего, тут. Да. Отлично. Добрались. В общем, выбираем наш пиксель 837. Да. Что я хотел здесь дополнить? Смотрите. Выбрали пиксель. Сейчас событие конверсии опять не будет грузиться, да? Да, загрузилось. Покупка и завершенная регистрация. 2 активных, друзья, ивента. Собственно, наша задача здесь очень важна, да, выбирать в зависимости, опять же, от состояния ФБ,
различные вариации, скажем так, ивентов, да, что имеется в виду. Здесь, значит, смотрите, события конверсии, которые раз в пятый пытаюсь это рассказать, покупка либо завершенная регистрация. Вот важно, проверяйте, когда вам дают агенты, пиксели, да, но вообще старайтесь, чтобы они вам были максимально подконтрольные, вы могли сами создавать и настраивать, как я проделал это шагами ранее, иначе, если у вас здесь API Conversion не горит, после полученных только событий, понятно, что вновь созданный пиксель, он у вас будет показываться как инактив, да, это нормальная история, когда туда не было никаких касаний. И вот активные ивенты для вас являются инструментарием для вебмастеров в те, скажем так, окна, когда логика ФБ некорректно немножечко отрабатывает. То есть здесь по-хорошему нужно играться различными вариациями. Такой лайфхак, который я в целом на менторстве рассказываю. Кто сейчас до этого момента досмотрел, услышал, вот вам, пожалуйста, такая некая фича, да, плюшка. Юзайте различные вариации атрибуции. 7.1.1 рега, 7.1.1 покупка, 1.1.1 рега, я про атрибуцию цифры называю, да, и 1.1.1 покупка. Заранее 4 запробованные компании будете искать различные окна. И также можно еще оптимизироваться за лиды, но цель, да, вы выбираете не продажа, а лид. И вот сейчас около 10 дней, когда у всех был печальный конверт, Buying у нас отливал именно как раз таки с событием лид. И конверт был прекрасен. Это вам просто некий такой лайфхак, которым нужно пользоваться. Естественно, в моменте мы такими фичами не можем поделиться, потому что, да, опять же, рассказываем максимально много, но не все. Профит нужно, конечно же, собирать. Окей, выбрали покупку. Сейчас я вам скажу, что на текущий день, там, 11 ноября, все работает по классике, поэтому событие конверсии покупка, атрибуция у нас стандартная, 7.1.1, ничего не меняем. В целом, в общем, меняться должен у вас вот этот параметр. С 7 дней клика на 1 день клика. По старту запуска, кстати, посмотрим сейчас, как он быстро у нас с вами пройдет. Ставим 11 число, у кабинета через 20 минут новые сутки. Так я, конечно, не рекомендовал бы запускать, но в рамках нашего видеоэксперимента это рекомендую сделать. Антарктика, Турция. Здесь все по классике, да. Далее. Антарктика, Турция. Что у нас там еще говорил? Германия. Далее Великобритания и Франция, да, помните, мы запускаем с вами мультигео, чтобы ни у кого вопросов не было, давайте еще раз сюда прыгну, на секундочку, да, покажу Китара, нашу компанию с вами, у нас Турция, Германия, Франция и UK, все, вопросов, думаю, никого нету, для чего мы так сделали. Идем далее. Антарктику оставим для прохождения модерации. Ниже выбираем минимальный возраст. Здесь я нацелен, да, на этом оффере. Вы видели, какой я ставил, да, для теста. Поставить максимально большой возраст, диапазон на старте, ввиду того, что моя задача дать качество. Язык выбираем турецкий, так как мы сегментируем с вами мультигео, и нам нужны турки в другие гео, а не просто в целом общем показ. Рекомендации по 2360 и пол мужчин. Здесь идем максимально дефолтным, еще раз повторюсь, максимально топим за качество и будем смотреть, что у нас будет на выходе. Места размещения Advantage Plus оставляем, никуда в сторону не уходим. Выбираем по объявлениям также нумерацию, единичку просто ставим. И нужна нам фанка. Фанка у меня есть уже оформленная под... Да, под, собственно, нет, страница ограничения. Сейчас мы где-то у нас Adlay Field была тогда фанка. Ну, прям секунду. Личные страницы нет. Была у меня Adlay Field, прямо она так и называлась. Под Zevsa ее делали. Top General Game нет, Nails. Потому что она здесь недоступна. Должна быть доступна. Арена РК. Пойдет. Алтай Олимп. Класс. Все, фанка есть. Далее, следующим шагом нам необходимо выбрать домен, с которым мы будем запускаться. Идем в партнер, забираем наш с вами домен. Да, с основного, да, с раздела. Здесь я бы вначале включил для прохождения модерации КЛО. Вот как раз мы все с вами вернули, да. Ну а далее, соответственно, скорректировал непосредственно. Выключил ее после прохождения модерации. Это главное не забыть сделать. Тоже для себя зарезюмируйте, законспектируйте. На выходе будет довольно прекрасно. Следующим шагом нам остается подгрузить креативы. Видеореклама. Здесь все по классике. Давайте подгрузим наши крео. Сейчас вы увидите, там порядка 9 креативов у меня было подготовлено. Сейчас я их поставлю на подгрузку и сделаем. Да, здесь у нас раз, два, 3, 4, 5, 6. И здесь бананзу к чертям. То есть раз, два, три, 4. И там будет 5. То есть здесь 4 креатива мы с вами забираем. И сейчас поставим еще 5. Пятачок там будет у нас под Zevsa. Здесь, друзья, посмотрите, есть такой проект, да, MVP проект, сегодня у нас выйдет. Здесь в целом вся эта история нацелена на схемный трафик. Мы также, не секрет, льем сейчас, ну, я бы не люблю сказать слово схема, да, мы льем беттинговый продукт. Это у нас сейчас Гео Турция. Уже вот сегодня мы запровили еще расширение Гео по Германии. На выходе будет весьма, на самом деле, симпатично. Здесь такое маленькое описание, да, то, что когда вот вы не знаете, скажем так, куда идут деньги, где юзеры теряются, то MVP проект
в целом. Через него запускается трафик на Telegram, и мы следим, откуда и куда он уходит или где он теряется. То есть воронка вроде работает, но конкретный слив непонятно. Аналитика — это таблица в Excel, которая сводит с ума, а вот в MVP-проекте есть упрощение, да, залива трафика с Facebook, Google и других источников. Нам, конечно, интересен Facebook и TikTok. С оптимизацией за подписчика, то есть будь у нас один канал или целая сетка проектов. Здесь на самом деле какая ситуация? Большинство вебов страдает от чего? Проливают, у них нет как таковой оптимизации. Они не могут по API пиксель использовать. Чаще всего, кто сейчас смотрит меня и льет схемы, страдают с тем, что используют пиксель мета, и он у них, в принципе, некорректно настроен. Поэтому здесь по-правильному нужно, да, смотреть прозрачность статистики, да, от первого касания до оплаты, даже если клиент перешел с рекламы в 3 клика, и автоматизация рутины, то есть рассылки, распределение трафика по менеджерам, автоматизация общения с клиентами и так далее. По факту, если вы хотите вывести трафик в Telegram на новый уровень, друзья, переходите в MVP проект, ссылка также будет внизу в описании, и мы еще дополнительно сегодня сделаем некую презентацию в нашем Telegram-канале и разошлем по нашим ботам, поэтому кому это интересно, дождитесь, зайдите в наш ТГ, там будет обязательно пост от 11 ноября, заиспользуйте данную фичу, весьма полезно. Сейчас возвращаемся к заливу, давайте догрузим оставшиеся креативы и доделаем схему. Я причем вам больше того скажу, что я максимально, да, уверен, что у нас с вами сейчас крео быстренько дозальются. Вот как раз еще остался оставшийся пятачок, да, 3, 4, 5, все совершенно верно. Подгружаем 5 крео, итого у нас получается с вами 9 креативов. Система запуска будет 1.3.9, то есть одна компания, 3 ацета и внутри 9 объявлений. Я еще там дозалил вчера, да, как раз таки Санту, перчики, разные воронки. В следующем видео я обязательно вам покажу, как оно все отрабатывает, как это анализировать и как настроить пуши. Еще раз напомню, сейчас с ноября месяца, где-то по февраль-март будет золотое время по конверту Турции. Единственное, что в текущем месяце я бы рекомендовал быть осторожным. 11 число, это сегодня, да, будут некие просадки, качели, там предпродажи по черной пятнице, но и в саму пятницу и в конце месяца будут просадки. В такие дни будьте аккуратны с трафиком, так как глобальные бренды на рынке сливают достаточно много бюджета, и вы из аукциона будете просто вытеснены за счет того, что у них, естественно, большие капитализации оборотов, большие рекламодатели, как Coca-Cola, там, различные бренды одежды и так далее, они скупают рекламу по всему миру, таргетируясь, и рекламу они берут просто на охваты. Тем самым в любом гео вы, соответственно, можете просто подпросесть по показателям. Это вам такая важная рекомендация, за которой нужно следить. Из года в год, в ноябре месяце мы с этим сталкиваемся, это там самое такое любимое время, я бы рекомендовал вообще, может, даже в какой-то период немножечко отдыхать от заливов. Но в целом общем мы с вами запускаем кампанию, посмотрим, что будет на выходе. Креативы у нас почти секунду прям до обработались. Сейчас мы с вами всю эту историю, да, дозальем. Единственное, что я хотел сразу хвостик вчерашний, да, дозабрать по объявлению. Давайте я его заберу, чтобы мне чисто быстренько переписать. Что имеется в виду под хвостиком, сейчас я скажу. Так, это не та компания, 1.3.10. Сейчас, да. Давайте-ка с депозитиком заберем ее. Изменить. Нам нужно, в принципе, с вами чисто нужен хвостик. Хвостик сейчас заберем. Поменяем там ID RK, и больше нам, в принципе, ничего не нужно. Остальное все корректно стучит. Так, да, пока пускай он грузит, тогда проставим хвост. И, да, в параметры URL. Кабинет M8, GMT в SAP8 мы трекаем GMT кабинеты, что я рекомендую всегда делать. Здесь мне только остается поменять майк. Давайте поставим, будет все-таки дата, да, 11, прекрасное число. Воронка Олимп и поставим ID рекламного кабинета. Кабинет у нас берется с параметра ACT с адресной строки. Мы его забираем. Ну и, собственно, SAP ID 4. Ой, скопировал не то. Сейчас, одну секунду, друзья. Еще сейчас одну рекомендацию быстренько дам. В SAP ID 4, собственно, да, мы с вами подгружаем ID-шку пикселя. Да, вот она есть. Ну и, собственно, вся наша компания готова. Не ID-шку пикселя, ID-шку рекламного кабинета. Важный момент, друзья. В пиксель, да, равно вставляете ID-шку и смотрите пиксель, да, и смотрите, чтобы у вас не было пробелов. Также в значках макросах не обращайте внимания, чтобы у вас не было никаких знаков процента, иначе будет весь трафик уйдет у вас, скажем так, в молоко. Касаемо самого объявления, да, вот у нас креативчики у нас подгрузили, сейчас мы будем их выбирать, давайте дождемся, как он тут все апдейтит, и нам остается еще перенести текста, да, я вчера, по-моему, без текстов даже запускал, слушайте, короткий заголовок, ну и ладно, тогда без текстов все мы с вами оставим, хотя нет, мне кажется, я с текстами запускался, потому что объявление, наверное, у нас отклонилось, да, ну-ка. Текста были вчера какие-то у меня грабельные, на самом деле, да, давайте текста заберем, основной текст, пока
Пока у нас там вся компания грузится. Ну давай. Это УФБ классический баг. Я думаю, Крео в целом он подгрузил, уже и обработал. По крайней мере, должно быть. Раз, два, три, четыре, пять. Раз, 6, допустим, да, 7, 9, 10. Ну, в целом, в общем, кстати, он их подгрузил. Раз, два, три, четыре, пять. Ну, поехали. Это что-то багает уже. Первый Крео тогда, поехали. Да, все вставляем исходным, в основной текст вставляем. Я подготовил вчера текста различные. Текста сейчас рекомендую тоже использовать. На самом деле на выходе даю тоже дополнительный вам конверт. С текстами вообще в целом, в общем, нужно, друзья, работать. Очень рабочий такой инструментарий. Так, дальше. Забираем текста все, проставляем и в описании. По кнопке ставим сейчас, друзья, скачать. На самом деле самая рабочая такая стратегия. Скачать. Есть. Нажимаем далее. Первое объявление у нас готово полностью. И осталось нам с вами задублировать здесь 8 объявлений. Да, существующую группу объявлений. 8 штучек, да, дублируем. И далее сейчас проставим креативы, пронумеруем их, проставим креативы. И остается нам опубликовать кампанию. Поехали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, да, 8 и 9. И сейчас мы еще проставим быстренько, сменим, точнее, креативы, редактировать, сменить видео. К сожалению, мы опубликуемся прям в самый старт начала. Так, конечно, не стоит делать, но все-таки, что поделать. Проставляем второй Крео. Главное, чекайте, чтобы у нас кнопочки все были корректные, домен был корректный, да, скачать. Дальше идем. Второй Крео, потом редактировать, сменить видео. Третий креатив. Класс, третий как раз. Все подгрузилось, баги ушли. Третий. Четвертый. Да, мы, кстати, начали делать вновь, друзья, стримы. Помните, кто с нами в ПП лил, кто сейчас из постоянных зрителей смотрит. Мы акцент делаем на стримовых креативах. Ну и плюс у нас сейчас будут UGC-шки стримовые тоже весьма жирненько идти. UGC Studio мы уже сейчас презентуем, будем делать чат. Я думаю, сегодня уже зарелизим, зафиналим проект, тоже сделаем анонс. Поэтому следите за нашим телеграм-каналом, там максимально будет полезного контента. 3, 6. Шестой, да, прокладываем. 7. Сейчас, друзья, секунду. 7, 3, 6, 3, 6, 7. Угу. 8. Сейчас подтянет. Да, сменить. Так, 3, 6, 7, 8. И финальный Крео у нас остается, да? По-моему, как бы там еще один какой-то. Ну ладно. Могли повторить. Как бы не очень хотелось бы, но... Потому что тут синенький Крео с стримером, вот этим крикуном, они гораздо лучше даже идут. Давайте, может быть, мы его повторим. 4GN. Нет, все понял, вчерашняя загрузка. Все окей. Отлично. То есть мы сделали 9 внутри различных объявлений. Теперь дублируем еще две вариации от сетов. Сейчас их также пропишем. То есть второй. И, собственно, третий. Прекрасно. Компанию теперь можно быстренько опубликовать. Должна она быстро пройти модерацию. Может быть, даже я успею что-то там записать, как она, скажем так, пройдет модерку, выйдет в актив. Мы успеем с вами это посмотреть. В общем, здесь мы сделали с вами залив под ключ. Взяли 2 соца с БМом, взяли 2 РК. Ну, я на одном только запуск сделал. Другое там вам покажу, что наши ребята, коллеги залили, да. Взяли прокси IO, да, то есть хороший, нормальный сервис. На самом деле, всем рекомендую его использовать. Давайте еще раз я покажу линку, где она у меня тут была. Бум-бум-бум. Да, то есть вот если прокся вам нужна, только в этот сервис, друзья, по промокоду LeadGenerals есть дополнительные фичи. Все афера взяли в нашей ПП. По креативам чисто слоты, причем у нас тут стартанули, как вы видите, да,
На чили, на перчике воронка, на Олимп и наш любимый Санта. Вот сейчас, еще раз повторюсь, с ноября максимальное жирное время, друзья, залетать на Турцию. Поэтому заходите, будет смак, будет прекраснейший конверт. Будем показывать, как выкручивать бадж, как агрессивно стартовать. И даже в Черную пятницу все равно покажем, как зафиксироваться в профите. Идет долгая такая публикация, но в целом, в общем, я думаю, сейчас быстро оно все залетит. Далее, по антику у нас Vision. По трекеру я в ближайшее время, наверное, может быть, даже перейдем на какой-то другой трекер, типа там IO и так далее. Смотрим, в общем, что нам бы интересно было потестировать. На выходе от вас чисто все вот это затранслировать, повторить. Кому интересно менторство, где мы глубоко по блокам, по практике все это разбираем, новички, соло-вебы, профессионалы и так далее, вам хочется понять, как работает ФБ, вы хотите научиться действительно проливать в профит, welcome, ссылка в описании на мой контакт, напишите, я расскажу вам подробнее про все условия работы, про формат, и будем стартовать, врываться. Все, еще раз, то есть, происходит на практике, на зуме, мы даже даем в моменте расходку и аккаунт, и бюджет, даже для пролива. Сейчас, думаю, данная компания запрувится, да, начнет потихонечку открут, будем смотреть, что будет на выходе. Просто хотел вам показать, вчера просто, когда первую часть ролика я писал, они прям моментально вышли все в пруф. Да, креативы я все, друзья, заранее просто проуникалил, важный момент, да, чтобы у вас не было никаких дизапрувов, не было никаких там реджектов, обязательно. Первое, уникализируйте Крео, ставьте обложки в идеале, это я сейчас, ладно, без обложек запустился, ставьте Антарктику, но используйте трастовые хорошие кабинеты. По кабинетам можете обращаться на шоп, ссылка также на него есть в описании. Думаю, данный ролик вам был максимально полезен. Поставьте лайк, напишите любой комментарий. В следующем ролике я обязательно затрону вам наконец-то пуши, которые вы все так долго ждете. Затронем по данной компании аналитику, как она у нас пойдет. Именно сегодня, 11 числа, как она стартанет. Все, кстати, объявления, прошу ваше внимание, вышли на ревью. Просто вот специально немножечко еще тяну время. Хотелось показать, как оно идет, статус запланировано, да, но чаще всего оно как бывает. Сейчас ролик завершу, и оно все уйдет в статус запланированный, пройдет модерацию, да. Хотелось бы просто вам быстро все это дело показать. Вот вам как раз, как я говорил, да, сейчас только зафиналишь компанию, зафиналишь видос, и все ролики, все компании идут в статус в объявление. Вот, собственно, у нас большинство ушло с вами на проверки, и часть уже сразу вышла в актив. Вот то, о чем я говорил, хороший правильный запуск по правильной алгоритмике Андромеды. ФБ сам дает здесь приоритеты. Мы запустили с вами с текстами, без обложек. Главное, поставили Антарктику, поставили мультигео. Это дополнительный траст. На выходе получилось то, что получилось. Еще раз, друзья, поставьте ради этого лайк. Показал вам запуск под ключ. Полностью мы его прошли. От вас фактически только повторить. Кто хочет на менторство, залетайте. Будет дальше жарко. И подпишитесь на наш телеграм-канал.